Здравствуйте, дорогие любители вязания! Предлагаю вам сегодня связать со мной вот такой красивый ажурно-рельефный узор. Ажур придает этому узору воздушность, а небольшие косички рельеф. И получается такой очень-очень красивый узор. Вот такая изнанка. Этим узором связать можно многие вещи: свитера, пуловеры, кардиганы, палантины, шарфы. Очень сейчас популярны французские кофточки, вот такой узор подойдет для них. Давайте не будем болтать, давайте будем вязать. Я хочу сказать, что узор в принципе несложный, нужна внимательность, потому что здесь накиды провязываются в изнаночных рядах по-разному. Схема будет перед вами, все это будет видно на схеме. Раппорт узора составляет 26 петель плюс 1 петля для симметрии узора. Если вы вяжете круговыми рядами, то петлю для симметрии узора вязать не надо. Вяжем только 26 петель раппорта. Если вы вяжете поворотными рядами, как мы сейчас с вами будем вязать, то при вязании большой вещи вы вяжете нужное количество раппортов по 26 петель, и в конце ряда вот эта самая петля для симметрии узора. Нам понадобится дополнительная спица. Вяжем первый лицевой ряд. Первую кромочную я снимаю, не провязывая, последнюю кромочную провязываю изнаночной. Каждый раз я об этом не говорю. Сразу после кромочной провязываем изнаночную петлю. Делаем накид. 4 лицевых. Затем 2 вместе нужно провязать лицевой с наклоном в левую сторону. Снимаем первую петлю, мы провяжем протяжкой. Снимаем первую петлю, не провязывая, провязываем вторую петлю лицевой и перекидываем ее через снятую петлю. 2 вместе лицевой с наклоном в левую сторону. Далее 4 петли перекрещиваем вправо. 2 петельки оставляем на дополнительной спице за работой. Провязываем 2 лицевые. И петли с дополнительной спицы мы тоже вяжем лицевыми. Затем 2 вместе провязываем лицевой с наклоном в правую сторону. Вот просто 2 вместе лицевой за передние стенки. Далее делаем накид. Провязываем изнаночную петлю. Эта изнаночная петля у нас центр узора. Далее петли вяжем в зеркальном отображении. Накид. 2 вместе лицевой с наклоном влево. Можно еще так вот развернуть петли и провязать 2 вместе лицевой с наклоном влево. 4 петли перекрещиваем в левую сторону. 2 оставляем на дополнительной спице перед работой. Провязываем 2 лицевых. И петли с дополнительной спицы тоже вяжем лицевыми. Далее 2 вместе лицевой с наклоном вправо. 4 лицевых. Делаем накид. На этом наш раппорт заканчивается. И в конце ряда провязываем одну изнаночную петлю. Это петля для симметрии узора. Мы провязали первый лицевой ряд, и во втором изнаночном ряду и во всех изнаночных рядах этого узора петли вяжутся по рисунку. По рисунку это значит, мы вяжем петли так, как они перед нами лежат. Если петля лицевая, мы вяжем ее лицевой, изнаночную, изнаночной. И обратите внимание, накиды в этом узоре вяжутся по-разному. Сейчас во втором изнаночном ряду все накиды мы провязываем лицевыми. Вот на схеме накиды, которые выделены желтым цветом, они провязываются лицевыми. Все остальные накиды в изнаночных рядах будут провязываться изнаночными. Итак, второй изнаночный ряд, петли провязываем по рисунку, накиды вяжем лицевыми. Вот у нас накид, мы провязываем его лицевой. Все, дальше
вяжем петли по рисунку. Я буду пропускать изнаночные ряды в видео. Я буду только говорить номер ряда и уточнять, как провязывать накиды. Вот он накид, вяжем его лицевой. Вяжем третий лицевой ряд. 2 изнаночных, делаем накид, 4 лицевых, 2 вместе провязываем лицевой с наклоном влево. Я перешла на бабушкины петли, и 2 вместе лицевой с наклоном влево я вяжу за задние стенки. Дальше будет 2 лицевых, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Для этого мне нужно петли развернуть, чтобы они удобно легли и красиво провязались. 2 вместе лицевой с наклоном вправо, делаем накид, 3 изнаночных, снова делаем накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 лицевых, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 4 лицевых, делаем накид и 2 изнаночных до конца ряда. Здесь я не буду уже отделять петли раппорта, говорить, что закончились петли раппорта и петлю для симметрии. У вас на схеме хорошо видно, где заканчиваются петли раппорта. В 4 изнаночном ряду мы петли провязываем по рисунку, накиды здесь провязываем тоже лицевыми. Пятый лицевой ряд. 2 изнаночных, 1 лицевая, делаем накид, 4 петли перекрещиваем в левую сторону, 2 оставляем на дополнительной спице перед работой. Я вот просто меняю пары петель местами. Провязываем 2 лицевых. И петли, оставленные перед работой, тоже вяжем лицевыми. Далее 2 вместе провязываем лицевой с наклоном влево. 2 вместе провязываем лицевой с наклоном вправо. Делаем накид, 5 изнаночных. Делаем накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 4 петли перекрещиваем в правую сторону, 2 оставляем на дополнительной спице за работой, провязываем 2 лицевые. Петли с дополнительной спицы тоже вяжем лицевыми. Далее делаем накид, провязываем лицевую петлю и 2 изнаночных. Вы обратили внимание, что накиды здесь в этом ряду разные? Так вот, накиды, которые мы выделены желтым цветом, будем в 6 изнаночном ряду провязывать лицевыми петлями, а обычные накиды мы будем провязывать изнаночными петлями. А все остальные петли в 6 ряду вяжутся по рисунку. Вот у нас накид, мы вяжем его изнаночный в начале раппорта. 7 лицевой ряд, 2 изнаночных, 2 лицевых, накид, 4 лицевых, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 7 изнаночных, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 4 лицевых, делаем накид, 2 лицевых и 2 изнаночных. В 8 изнаночном ряду петли вяжем по рисунку, накиды здесь провязываем изнаночными.
9 лицевой ряд, 2 изнаночных, 3 лицевых, делаем накид, перекрещиваем 4 петли в левую сторону, 2 оставляем на дополнительной спице перед работой, провязываем 2 лицевых, петли с дополнительной спицы тоже вяжем лицевыми. Далее 2 вместе провязываем лицевой с наклоном в левую сторону. Лицевая петля у меня лежит удобно, изнаночная неудобно. 2 вместе лицевой с наклоном влево. Далее 5 изнаночных, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Здесь наоборот, изнаночная лежит удобно, лицевая петля неудобно. 4 петли перекрещиваем в правую сторону, 2 петельки оставляем на дополнительной спице за работой, провязываем 2 лицевых, петли, оставленные за работой, тоже вяжем лицевыми. Затем накид, 3 лицевых и 2 изнаночных. В 10 изнаночном ряду петли вяжем по рисунку, накиды вяжем изнаночными. 11 лицевой ряд, 2 изнаночных, 4 лицевых, делаем накид, 4 лицевых, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 изнаночных, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 4 лицевых, накид, 4 лицевых и 2 изнаночных в конце ряда. В 12 изнаночном ряду петли вяжем по рисунку, накиды здесь вяжем лицевыми. 13 лицевой ряд, 2 изнаночных, 4 лицевых, 1 изнаночная, делаем накид, 4 петли перекрещиваем в левую сторону, 2 оставляем на дополнительной спице перед работой, провязываем 2 лицевых, петли с дополнительной спицы тоже вяжем лицевыми. Далее 2 вместе провязываем лицевой с наклоном в левую сторону, 1 изнаночная, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Далее 4 петельки перекрещиваем в правую сторону, 2 оставляем на дополнительной спице за работой, провязываем 2 лицевых, петли с дополнительной спицы провязываем тоже лицевыми. Затем делаем накид, провязываем изнаночную петлю, 4 лицевых и 2 изнаночных в конце ряда. В 14 изнаночном ряду петли вяжем по рисунку, накид здесь мы вяжем лицевыми. 15 лицевой ряд, 2 изнаночных, 4 лицевых, 2 изнаночных, делаем накид, 4 лицевых. Теперь 3 петли нужно провязать вместе следующим образом. Снимаем первую петлю, не провязывая. Далее 2 вместе провязываем лицевой с наклоном вправо и снятую петлю накидываем на провязанные 2 вместе петли. Далее будет 4 лицевых, делаем накид, 2 изнаночных,
4 лицевых и 2 изнаночных в конце ряда. В 16 изнаночном ряду мы провязываем петли по рисунку, накиды здесь вяжем изнаночными. Это последний ряд раппорта. Все, мы провязали один раппорт в ширину и один раппорт в высоту. И повторяя эти раппорты, мы получим вот такой замечательный узор. В высоту узор повторяется с 1 по 16 ряд. Ставьте лайки, если вам понравился узор. Пишите комментарии, подписывайтесь на наш канал. Присоединяйтесь к нам везде, где мы есть в интернете. Все ссылки вы найдете под каждым нашим роликом. Я желаю вам здоровья, удачи, позитива и ровных легких петелек. Пока-пока!